которые чувствовали себя хозяевами везде, куда им случалось залететь. Когда солнце проглядывало через круглое чердачное окно и будило забытые вещи, книга, шелестя страницами, закрывалась и становилась неподвижной до наступления следующей ночи. Каждое утро лучик солнца читал на книге одно и то же слово. Симфония! Что же это такое? Симфония! Ах! Как возмутительно! Он не знает, что такое симфония! Стыд! Позор! Ах! А вот и не стыд, и не позор. Столько лет я вам приношу свет и тепло. Хочу познакомиться, а вы вместо благодарности ругаетесь. Но если вы такие ворчливые, то очень скоро все ваши листы покоробятся, и на вас никто и взглянуть не пожелает. Ах! Мы будем плохо выглядеть? Какое несчастье! На нас никто не пожелает взглянуть. Ах! А ведь вы такие хорошие! Нет, не расстраивайтесь. Это я сказала от обиды на ваше ворчание. Давайте знакомиться. Меня зовут Лучик. Лучик? Лучик! Настоящий солнечный лучик! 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 Солнечный лучик! Лучик! Я в каждый дом, я каждый день хожу, зимой и летом. Гоню я сон, гоню я лень, не согреваю светом. Веселый смех и птичий свист меня всегда встречают. Про белый свет, зеленый лист, откуда не узнает. Я лучик, я солнышко село. Я прогоняю тучи и приношу тепло. Я лучик, я солнышко село. Лучик, солнечный лучик. Не смогут летом без меня цветы зайти на грядки. Не смогут дети без меня играть чужие прятки. Веселый смех и птичий свист меня всегда встречают. Про белый свет, зеленый лист, откуда не узнать. Я лучик, я солнышко село. Я прогоняю тучи и приношу тепло. Я лучик, я солнышко село. Лучик, солнечный лучик. Какая солнечная песенка. А голос, сестренки, какой чудесный голос. Кто бы мог подумать, что от песни становится так светло и тепло. Теперь вы знаете, кто я. А вы? Я до, я ре, я ми, я фа, я соль, я ля, я си. Вот тебе раз. Да как же я вас различать-то буду? Вы похожи, как капельки росы на утренней зорьке. Посмотрите на себя. Неправда. Мы совсем разные. Нас надо слушать. Вы глаза закроете и слушайте. Когда глаза закрою, совсем не похожи. А когда открою, совсем похожи. У каждой из нас свой голос и своя дорожка на ногах станем. И мы можем ходить только по своей дорожке линейки.
завтра придете? Обязательно приду. Принесу вам новое утро и расскажу о своих путешествиях. А мы вам расскажем, что такое симфония. До свидания, нотки. Ой-ой-ой, вы упадете. Держитесь крепче. Отменю! Всех отменю! Ой, сестренки, господин Бекар проснулся. Тише, тише. Вот, разбудили. Теперь попробуй с ним. Смирно, по порядку рассчитайся. До, ми, фа. Ой, сестренки, ре пропустили. Си, соль, вставай впереди меня. Отставить! Перестройсь! И гонять, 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 гонять! Надо постоянно! Мне это не понять! Я стоять не стану! Все потом сгоните с них, сгоните с них, сгоните с них! Будьте очень строги! Вы оставьте нас одних! Мне помощь поможет! И мажоры старости! Если будут сразу крик, всех прогоним в шею! Всех прогоним в шею! Это я сумею! Безобразие! Бунт! Где господин Бемоль? Не знаю! Господин Бекар, господин Бемоль ужинает у графини Репризы. Велел не беспокоить. Как? Без меня? Без нас? Пойдем, и мы подкрепимся немного. Пойдем, пойдем. А вы? Вы работайте! Работайте! Опять работать и опять нам кушать хочется. Может, потанцуем? Лучше попросим рассказать нам сказку. Здравствуйте, детки! А я и не сплю. Слышу, как вы тут с господами ссоритесь. Здравствуйте! Мы больше не будем ссориться. Расскажите нам сказку. Расскажите. Ну, слушайте. Давным-давно жил в нашем городе один замечательный музыкант с маленькой дочкой. Как он появился здесь, никто не помнил. Только горожанам казалось, что он постоянно жил рядом с ними и все время играл для них на своей скрипке. У него были удивительные руки. Со всех уголков города люди приходили слушать. Музыка заставляла смеяться и плакать вместе с ней. Горожане, очарованные, слушали и слушали чудесные звуки скрипки. Они сильнее прижимались друг к другу, чаще улыбались, морщинки на их лицах разглаживались. Но вот однажды к дому музыканта подошел незнакомый господин. Вы любите музыку и хотите, чтобы я вам поиграл? Я не впервые вижу вас возле моего дома. Кто вы такой? Можете называть меня, ну, скажем, маэстро. Вы талантливы, но вы бедны. А у меня
есть все. Все, кроме таланта. Предлагаю вам следующее. Вся музыка, которую вы сочиняете, становится моей. Я ее у вас покупаю. И вы получите много денег. Моя музыка принадлежит всем. Вы, как и все, можете слушать ее совершенно бесплатно. Зачем же деньги? Наверное, я плохо объяснил. Как все? Нет. Я хочу, чтобы музыка принадлежала лишь мне одному. Вы прославите мое имя. Нет, я не могу с этим согласиться. Моя музыка нужна людям. Сотни лет эти люди жили без вас и вашей музыки. Они никогда не смогут оценить тебя. Ни к чему весь этот разговор. Пожалуйста, уходите. Хорошо, я уйду, но уберу эти стены в свидетели. Скоро я вернусь, и мы поговорим по-другому. На сегодня хватит. Спокойной ночи, детки. Спокойной ночи. На чердаке наступила тишина. Книга и ее обитатели уснули. Лишь изредка скрипнут поломанные стулья, да всплакнут во сне забытые игрушки, вспоминая далекое детство. Поздним вечером, когда лучик солнца уже давно спал со своими братьями далеко за горизонтом, старая книга проснулась. В тишине чердака, освещаемого лишь бледным светом луны да мерцающими огнями уличных фонарей, прошелестели страницы, раздались негромкие голоса. Нотки нехотя поднимались со своих постелей. Я полечу еще, я полечу.
вам, господин Бекар, не понизить. Я постарше буду, да и поглавней. А ну-ка, займите свое место. Сейчас уже иду. Повешу! И вы, господа, если сейчас же не прекратите, мне придется доложить графине Репризе, что вы срываете подготовку к балу по случаю ее именин. Отменить! Что отменить? Именины? Нет-нет, что вы! Я имел в виду совсем другое. Отменить! Отменить все разговоры! Будем репетировать! Ночью был такой шум, я долго не могла уснуть. Кто устроил беспорядок? Ноты! И меня они разбудили! Это я! Отменил их на весь день! Ну какая разница, кто и кого? Ведь мы все делаем одно и то же дело. Я тоже долго не мог уснуть. Ворочался и сочинил для вас, прекрасная графиня, прекрасную песенку. Сейчас вы с ума сойдете от восторга или вывалитесь из кресла. Становитесь красивее, с каждым днем становитесь красивее. Мы об одном графиня попросили, мы об одном графиня попросили. Чаще радуйте очарование, чаще радуйте очарование. А мы пред вами преклоняясь, послушаем с вниманием, послушаем с вниманием. Тарам-тарам, своим очарованием. Тарам-тарам, послушаем с вниманием. Неплохо, неплохо, дружок. Ничего не знаю лучше серенады. Удивительная, нечеловеческая музыка. Однако, господин Бемоль, вы сегодня расхвастались не в меру. Не вы одни такие умные. Я тоже сочинил куплеты. С удовольствием послушаем и вас, господин Диез. Я попрошу всех присутствующих в конце каждого куплета повторять. Больше ничего. Запомнили? Гости за столом сидели, много пили, много ели. За столом остались гости. И больше ничего. Принц Минор влюбился в сексу, но ученая принцесса любит книги, только книги. И больше ничего. Королева партитура, хоть и главная натура, у нее отшибла память. И больше ничего. Немедленно прекратите! Я не желаю вас слушать, господин Диез. Что вы себе позволяете, господин Диез? Придется вас отменить. Не надо, я больше не буду. Я уже хороший. Господа, не ссорьтесь! Господа, я чувствую себя необыкновенно вдохновенно. Я буду петь. Всем известно.
займите свои места. Нотки. Внимание! Веселый танец с 37-й страницы. Приготовились? Начали! Ой, уже утро. Почему все убежали от меня? Где же мои новые друзья? А, это ты, малыш. Здравствуй. Мне про тебя рассказывали нотки. Ты сорвал нам репетицию. Пришел не вовремя. Я всегда прихожу вовремя. Тем более, ноты обещали мне рассказать о симфонии. Ну, раз обещали, будешь слушать сказку. С удовольствием. Да, мы остановились на том, что маэстро ушел от музыканта ни с чем. Вновь музыка радовала и согревала сердца людей. Вселяла в их сердца силы и надежды. Вселяла в их сердца силы и надежды. И так бы продолжалось долго-долго, если бы однажды утром музыкант не увидел, что его маленькой дочки нет. Вы не видели мою дочь? А вы? Нет. Ее нигде нет. Кому я сделал плохое?
Это вскоре произойдет. Но прежде необходимо выучить всю симфонию. Надо заставить ноты трудиться. Нет, господа, ноты-то как раз работают, а вы им мешаетесь, вертитесь у них под ногами. Если бы не ваши капризы, графиня Реприза, мы бы уже давно выучили всю симфонию. Вот видите, господа, пора серьезно браться за работу. Начали! В музыкальном королевстве необычные дела. Много слов и много лести. В музыкальном королевстве, где судьба все вместе нас свела. Мы живем не для кого-то, мы поем, когда охота, без усилий и без пота для себя живем. В королевстве необычном жить без песен непривычно, и поэтому так часто мы поем. В королевстве необычном жить без песен непривычно, и поэтому так часто мы поем. Ради славы, ради чести не жалеем наших сил. Не работаем все вместе, а работаем не вместе. Кто бы нас об этом не простил. Мы живем не для кого-то, мы поем, когда охота, без усилий и без пота для себя живем. В королевстве необычном жить без песен непривычно, и поэтому так часто мы поем. В королевстве необычном жить без песен непривычно, и поэтому так часто мы поем. Прошу всех занять свои места и, наконец, начать репетицию. Начинаем быстренько. Всякие паузы отменяю. В 5 раз быстрее. И раз. И вы, господин Бекар, слишком много на себя берете. Я самый главный. Я главный. Я. Кто самый главный? Всех в подвал. На весь день. На ключ под замок. Репетиция отменяется. И никакого ужина. Поздним вечером к музыканту опять пришел маэстро. Я очень сочувствовал вашему горю и хотел бы помочь вам. Чем вы можете помочь мне? Вы не передумали? Она у вас? Вы не ответили на мой вопрос. Нет, не передумал. Упрямец! Скоро ты умрешь в горе и нищете, и твоя музыка умрет вместе с тобой. Музыка останется в сердцах живущих. Люди тоже умрут. Все умрут. Некому будет вспомнить о тебе. Соглашайся, ты станешь богатым. К тебе вернется твоя дочь. Где она? Соглашайся, ты будешь сочинять музыку, как прежде. Только теперь она будет принадлежать мне. Это тебе за сегодняшнюю песню. Как там пропала моя маленькая девочка. Я слушал и, поверишь ли, чуть не заплакал. Ко мне вернется моя девочка? Да. Я согласен. Милая девочка снова со мной.
жизни музыканта эта встреча стала последней радостью. На следующее утро музыкант решил записать вчерашнюю мелодию, но как назло не мог ее вспомнить. Что такое? Никогда со мной не было ничего подобного. Не помню. Совсем не помню. Забыл. Еще это странное письмо. Благодарю вас за очаровательную музыку. Мне она очень понравилась. Вы талантливый сочинитель, и вы сделаете бессмертным мое имя. Какие глупости! Я не давал маэстро ни одного листа своих нот. Ах, это коварная сделка. Вся боль уставшего сердца музыканта превращалась в мелодии. Но стоило исполнить их лишь однажды, как ноты оживали и убегали с нотного листа. Куда убегали, никто не знал. И никто не знает до сих пор, что стало с мелодией музыканта, прозвучавшей лишь однажды. А что было дальше? Можно я расскажу? Ты знаешь эту сказку, малыш? Я знаю эту историю. Я видел ее. Расскажи, лучик! Ноты, проданные маэстро, не захотели служить новому хозяину. Сбежали от него и спрятались на чердаке в обивке старого кресла. После смерти музыканта всемирно известный маэстро уехал в дальнюю страну, и никто бы никогда не услышал о последнем и лучшем сочинении музыканта, если бы ветер не перевернул старое кресло и не растрепал обивку. Так вы оказались здесь. Так мы и есть та самая последняя симфония музыканта. Я думал, я рассказываю сказку. Я и сам только сегодня понял, что ваша сказка – это совсем не сказка, а жизнь. И мне довелось видеть эту жизнь. Я знал музыканта, играл с его маленькой дочкой, видел маэстро. Но все это было так давно. А как же звали нашего музыканта? Его имени нет на нашей обложке. Имя стерлось от времени. Но я знаю, где оно есть, и сделаю так, что вас скоро найдут. Нам надо стараться днем и ночью. Мы должны репетировать. Пусть весь мир услышит нас и узнает настоящего автора симфонии.